Привет, я Наташа, а вы на канале Наташа Связана. И я в третий раз пытаюсь записать это видео, потому что мой микрофон отказывался работать. Сегодня у нас видео про идеи в вязании на весну-лето 2023. Я категорически отказываюсь называть это видео трендами, потому что, во-первых, тренды очень быстро меняются, во-вторых, у меня ассоциация трендов сразу с антитрендами и вот этими видео в Reels, где два человека стоят, вот это модно, вот это не модно. Я вообще считаю, что никто вам не может сказать, что модно, а что нет. Что хотите, то и носите. Вы можете выбирать это самостоятельно. Я же предложу вам несколько вариантов тех вещей, которые нравятся мне и которые я бы, возможно, связала в этом году. На некоторые изделия у меня уже есть мастер-классы, на какие-то изделия мастер-классы выйдут в ближайшее время, но это касается далеко не всех изделий, о которых я буду сегодня говорить, поэтому если вам что-то понравится и вы не знаете, как это связать, вы можете написать об этом в комментариях. Я всегда очень открыта, я читаю все комментарии, стараюсь на них отвечать, и поэтому, возможно, если вы напишете о каком-то изделии, оно мне понравится, то я выпущу мастер-классы на него. И первое, о чем мы с вами сегодня будем говорить, это укороченные свитера и джемперы. Примерно такого формата, как сейчас на мне. Вы не видите, но мой джемпер укороченный. Или это даже водолазка скорее. Мне нравятся укороченные джемперы по нескольким критериям. Первое, это то, что их проще вязать, чем обычные. Потому что, как минимум, вы вместо там стандартной длины свитера сантиметров 60, мне кажется, вы вывязываете вот эту часть. Конечно, условно она может варьироваться, но в целом вот она должна прикрывать грудь и немножечко талию закрывать. Мне кажется, оптимальная длина — это та, которая доходит до середины талии, где начинаются уже завышенные штаны на завышенной талии. По крайней мере, я ношу в основном такие вещи. Второе, почему мне нравятся укороченные свитера, это, как я уже сказала, потому что они очень хорошо смотрятся с джинсами или брюками на завышенной талии. А я только такие и ношу, поэтому укороченные вещи — это мой вариант, что не надо ничего никуда заправлять, и это очень удобно в носке. Касательно узора и воротника, что мне нравится больше всего? Из узоров мне больше всего нравится резинка 1 на 1 или 2 на 2. Вот здесь у меня как раз 2 на 2, но она очень мелкая, естественно, руками вы такое не свяжете. Касательно горловины, у меня вот сейчас что-то около водолазки, но если бы я вязала руками, я бы сделала что-то узкое, какую-то горловину, вот прям как совсем у джемпера, потому что я не совсем понимаю, как носить именно укороченные свитера с высоким горлом, с отворотом, потому что, например, в помещении в этом будет жарко, потому что мне чаще всего давит, колет ворот, мне в нем неудобно. А если я на улице, то укороченный свитер мне холодноват, потому что мне хочется как-то более прикрыться, поэтому я не совсем понимаю, как это сочетать, и, соответственно, выбираю просто джемпера укороченные. Далее мы с вами переходим к вещам, которые более подходящие для теплой погоды, но еще не совсем. Я поговорю про жилеты, но не конкретно про все жилеты, потому что все жилеты заполонили все вокруг довольно давно, но я поговорю конкретно про жилеты бабушкиными квадратами. Почему они мне нравятся и почему я буду сегодня говорить про них. Опять-таки рассмотрим это с точки зрения легкости вязания. Бабушкины квадраты состоят из одинаковых квадратиков, как понятно по названию, которые вяжутся отдельно и сшиваются потом вместе. Соответственно, вам из навыков нужно выучить, как вяжется один квадратик и как их сшить все вместе. Поэтому каких-то особых навыков, ультрасложных техник вам знать для этого не нужно. Поэтому, мне кажется, это тоже отличная идея. Еще один плюс бабушкиных квадратов — это то, что на них можно извязать какие-то ваши остатки пряжи. То есть, если у вас осталось какое-то количество моточков, которых вам некуда деть, они разноцветные, например, вы можете это все пустить в бабушкины квадраты, и это будет классно смотреться. Кстати, если вы хотите видео отдельное на тему остатков
отрезков пряжи, что из них можно связать, я бы с радостью сняла это видео, поскольку у меня есть много интересных вариантов, в которые не входят классические коврики, которые вяжут бабушки, или носки полосатые или что-то подобное. Есть какие-то более интересные варианты, которые я для себя нашла, и если вам это было бы интересно, я с удовольствием про это расскажу. Так вот, конкретно о жилетах бабушкиными квадратами, почему мне нравится идея эта? Потому что вы можете надеть самые простые брюки, черные, например, простую рубашку и сверху надеть этот жилет, и уже образ будет выглядеть завершенным. И не нужно там сверху еще ничего придумывать, чтобы выглядеть стильно. Я такой ленивый человек, как вы уже поняли, не люблю что-то сильно придумывать, поэтому такой вариант для меня выглядит беспроигрышно. Теперь из этой темы давайте плавно перетечем в следующую тему. Это у нас тоже бабушкины квадраты, но уже топы и костюмы из бабушкиных квадратов. Про топы скажу совсем чуть-чуть, но потому что это такие смежные категории. Топы популярны давно, они бывают разных форм, от самых простых, где вы вяжете, здесь квадраты из квадратиков, и здесь ручки тоже, здесь лямки тоже делаете из квадратов. Соответственно, это все очень просто. Но в последнее время мне нравятся именно костюмы бабушкиными квадратами, то есть у вас здесь сверху топ, а снизу юбка или шорты, также связанные бабушкиными квадратами. Мне кажется, это более летнее какое-то вязание, но выглядит очень классно. То есть понятное дело, что в таких костюмах мы не подходим где-нибудь в Москве в мае, но именно на лето, на жаркую погоду это классная идея и выглядит очень ярко и красиво. Пока мы с вами еще останавливаемся на топах, давайте поговорим про другие топы, не топы бабушкиными квадратами, а просто какое-то вязание топов. Есть очень разные модели. Мне сейчас нравятся лифы, которые не классические треугольничками вот так вот вяжутся, а такие два полукруга, которые вяжутся, и к ним снизу вывязывается вот эта вот часть топа. Мне кажется, это прям очень стильно выглядит. Это тоже у нас касательно летних изделий, но мне кажется, что вдруг вы поедете в отпуск или что-нибудь еще такое, и такие топы будут супер актуальными и классными. И опять же есть супер простые модели топов, где вы вяжете просто топ вертикальными полосками или горизонтальными полосками, также можно и спицами, и крючком. Вяжете одно и то же, у вас получается прямоугольник, и все, ваш топ готов. Можно даже лямки не вывязывать, просто вот самое простое изделие, которое только может быть. Следующую категорию я не совсем понимаю, куда отнести, к одежде или к аксессуарам, поэтому вставлю ее куда-нибудь сюда. Это воротнички. Я как раз недавно выпускала видео, мастер-класс на воротничок, и мне кажется, это прям очень классно. В том видео вы можете посмотреть, как он смотрится на мне. Мне кажется, это довольно-таки красиво и необычно. То есть, если у вас есть черная обычная водолазка, этот воротничок ее может украсить и сделать более праздничной, что ли, и какой-то такой более стильной и более в какой-то стилистике романтичной, может быть, так бы я назвала. Воротнички бывают разные, от стиля Wednesday до какого-то корейского стиля и чего-то такого. Я предложу сейчас несколько вариантов, и помимо обычных белых воротничков есть еще воротнички из тех же бабушкиных квадратов. Я, кажется, уже всех задолбала с этими бабушкиными квадратами. Но суть в том, что воротнички тоже из них вяжутся. Я сейчас приложу фотку, где вот такими вот треугольничками они вот здесь вот вывязаны, и тоже выглядит довольно стильно. И вяжется тоже совсем несложно, а тем более быстро. Касательно плечевых изделий, давайте я упомяну еще о топе сетки, поскольку он очень популярен. И я также выпустила мастер-класс на него. Вот где-то здесь у вас появится всплывашка на тему того, что вы можете перейти по этой ссылке и посмотреть мастер-класс на эти топы. Вот, выглядят они тоже очень классно и интересно, и вы можете пододевать разную одежду, то есть топ можно сделать какого-то нейтрального цвета, у меня как раз он бежевый, можно также сделать черного, и вы под этот топ-сетку можете пододевать
уже топы, в свою очередь, других цветов, и, соответственно, это будет выглядеть по-разному. И насчет сетки, сеткой можно вязать не только топ, сеткой можно вязать платье. У Даши Голубевой я видела, что выходил мастер-класс на платье-сетку, тоже очень классно выглядит. Также сеткой можно вязать костюмы, то есть вы вяжете юбку длинную и отдельно топ сеткой. Тоже очень выглядит интересно, но это уже, наверное, скорее пляжный вариант, но мне тоже они очень нравятся. И теперь давайте напоследок еще поговорим про аксессуары, которые для головы, про вязание платков. Платки вяжутся тоже очень просто. Кажется, я в этом видео очень много говорила про то, что вяжется просто, но я как раз такую подборку и делала. Платки могут быть с разными узорами, они также могут вязаться бабушкиными квадратами, но они могут вязаться и просто столбиками с накидом, столбиками без накидов и так далее. Я не знаю, нужен ли мастер-класс на такой платок, но если будет запрос, я его сделаю. Раз уж мы пошли по аксессуарам, давайте поговорим про сумки. О боже, сумок какое-то огромное количество я увидела на Пинтересте, вязаных именно. Наверное, это тоже более летний вариант, но выглядят они прям очень классно. Я в ближайшее время выпущу мастер-класс на сумку с сердцем, сейчас вот где-то здесь она появится. Мне она запала в душу просто очень, и я решила, что я должна связать такую сумку. Я еще не определилась с цветом, поскольку они бывают разных цветов, но я заказала несколько вариантов и какой-то из этих свяжу. Также помимо сумок с какими-то узорами есть и совсем базовые сумки, просто они вяжутся столбиком без накидов, прям очень простые варианты, и они могут быть с разными ручками, разного размера, разной плотности. В общем, сумок просто огромное количество, и мне это очень нравится. Что-то очень близкое к сумкам, мне об этом рассказала моя подруга, что это сейчас довольно популярно. Я увидела, и мне это тоже очень приглянулось. Это у нас чехлы для бутылок. На эти изделия у меня также выйдет скоро мастер-класс. Будет чехол в клетку. Вот примерно такого формата я свяжу. Естественно, я все вяжу просто из головы, но я ориентируюсь на какие-то картинки в качестве вдохновения. И вот я вдохновилась вот данной картинкой. Здесь долго расписывать ничего не буду, просто выглядит прикольно, необычно. Это скорее, мне кажется, как аксессуар. Из разряда как чехлы для AirPods или чехлы для телефона, или какая-то такая история. То есть совсем простенькая, маленькая, миленькая, но выглядит довольно интересно. Кажется, это все, о чем я хотела сегодня с вами поговорить. Надеюсь, что вам понравилось то, о чем я вам рассказывала. Если у нас с вами похожие вкусы, ставьте лайк и пишите об этом в комментариях. Также мне будет очень приятно, если вы подпишетесь на канал. Здесь будет выходить еще много интересных и полезных видео. У меня сейчас видео чередуется. В одну неделю у меня видео с мастер-классом, в другую неделю у меня разговорное видео. Надеюсь, вам этот формат тоже по душе. Мне так точно. Спасибо вам большое еще раз за просмотр. Всех целую, всем пока и удачи!